Вот хочу записать работу двигателя. Как вы считаете, работает хорошо? И какой-то звучок такой, как бы, ну, если слышно. Сейчас попробую газануть и послушаем дальше. Может, кто что знает. Блин, как захочешь что-то записать, вечно не слышно того, как клокочет. Так можно сказать, что работает ровно, не телепает его ничего. Это он колхоз, блядь, накрутили там и проволоки, блядь, поклеили этот вентилятор. Блядь, еду и думаю, курва, чтобы он мне не разлетелся где-нибудь, и не побило мне радиатор, и не порвало все. Ладно, будем надеяться, что пока еще моторчик поедет, но когда при нагрузке на оборотах едешь по трассе, даешь газку, то слышно такой так-так-так-так-так, как бы клокочет что-то непонятно, то ли распредвал, то ли клапана, то ли цепь, ничего не пойму, короче, еще пока для меня новая машина, ну как бы для меня новая, но уже старенькая по годам. Это 190-й Мерс. Вот купил я его в таком состоянии, от покрылки. Вот так вот пороги. Идеально сохранили. Вообще капец. Вот только оформил. Подпилки целые. С этой стороны. Вот тут подпилок уже шпаклеванный. Как говорил хозяин, что въехали, блин, в ворота. И ворота открылись, и что там. Ну, в общем, вот, нашпаклевали так. Ну, в целом-то крыло, в общем-то, целое и не битое. Вот такой вот Мерс.